И всем привет, пацаны, девчонки, с вами, как всегда, я, Зимний Миша. Сегодня я буду играть в игру под названием Flood Escape 2. Опа-на. Ладно, начнется новый уровень. Ну, и включу видео, и вернусь. Ребят, выборы. Ну, я выберу, думаю, этот тут, он круче. Ну, выбираю тут этот уровень. Бати, ребят. Так, давайте, ребят, давайте. Прыгаем. Нет, блин, упал. Ну, еще ж долго пока ждать. Ребят, уровень начался. Я чуть-чуть запоздал. Тык-тык. Обожаю эту песенку. Жмите. Что так долгое? Как-то типа долго, да. Блин, дебил. Блин, дурной. Выборы у нас, ребят. Я выберу вот этот. Flood and Sign. Давайте прыгаем. Так, пацан тут баг делает. Ну зачем? Я знаю, это давно баг. Когда нажмут? Нет! Блин. Блин, дурной, блин. Я даже еще ни одного не прошел уровня. Выбор опять. Надеюсь, я этот уровень пройду. Я разозлился, короче. Блин, я один раз делал этот фокус. Ой, трюк. Точнее, не трюк, а баг. Но теперь у меня не получается. Ну ладно. Пустим так. Пацан белый, он, похоже, в краске искупался. Он в краске искупался.
Сколько нас тут? Да нормально так. Прошел. Наконец-то один прошел. Инсайн. У нас сейчас уровень инсайн. А, нет. Не инсайн. Не инсайн. Простите. Это что такое? Не понимаю. Так, это, по-моему, изи. Ну, короче, я не успел прочитать. Может, инсайн, может, изи. Может, нормал. Да, похоже, нормал. По-моему, нормал. Нифига себе. Жарамбо. Ну, здесь никто не выжил, это 100% было бы. Не, а почему и так-то? Так. Норм. Кстати, да, ребят, я хотел вам сказать, моя мечта набрать до апреля 100 подписчиков. И вы как раз мне об этом поможете. Поставьте этому видео лайк и подпишитесь на канал. Так, что-то не получается баг сделать. Его поправили, этот баг. Хорошо. Ну вот, я просил вас подписаться. Сейчас я вас прошу подписаться на свой канал. Вам не трудно, а мне очень приятно. Кстати, ребят, кто на меня подпишется, на тех я подписываюсь взаимно. Ну, подписываюсь, короче. Кто на меня подпишется, я подпишусь. Зайду, подпишусь. Если я на кого-то не подпишусь, то пишите мне в комменты, и я на всех подпишусь. Если я кого-то забыл, например. Ну вот, вот и все рассказал. Ну, Гарри, что-то за... Что с Гарри? Так. Блин, почему у меня на этом уровне почему-то лагает? Так, баг я вам показываю. Кто играет в эту игру. Этот вот escape. Ну ладно, я буду с вами прощаться. Уже не буду проходить этот уровень. С вами, как всегда, я был Зимний Миша. И всем пока, всем удачи!